Вы на канале Сергея Елизарова. Здравствуйте! Суббота, утро, солнце. Пора вставать и готовить себе завтрак. Завтрак будем готовить за 2 минуты в микроволновке. Для этого нам понадобится сосисочка, немного сыра, майонез и хлеб. Приступим. Берем 2 кусочка хлеба. И слегка намазываем их майонезом. Майонез нужен для того, чтобы хорошо приготовилось, а также они будут после приготовления в микроволновой печи очень хорошо держать температуру. Сосисочку режем на 4 части. И укладываем сверху на кусочки хлеба. Отрезаем 2 ломтика сыра. И кладем их сверху на бутерброд. Подготовка сделана. Все это ставим на 2 минуты в микроволновую печь на максимальной мощности. Прошло 2 минуты, бутербродики готовы. Вот они какие. Красивые. Сыр расплавился. Сосисочки в сыре запеклись. Украшаем немножечко свежей петрушечкой. Петрушка у меня с осени стоит на подоконнике. Наливаем чашечку свежезаваренного ароматного кофе. И можно приступать к трапезе. 2 минуты, завтрак готов. Прошу к столу, вскипело.